Сегодня в ремонте было блок питания, обычный блок питания, пауэрбанк, зарядное устройство. Ну, сколько ампер? Можно ампер 20, ну, примерно ориентировочно. Но суть не в том, просто заказали контроллер блока питания IP5407. Ну, стоял 5406, поставили аналог этой микросхемы. Вот, микросхема, сейчас покажу, у нас имеет вот даташит ее. 57, 56, они идут одной схемой, они, ну, то есть на схемах как одна и та же микросхема стоит. Отличие от этой 56 лишь в том, что в цепочке 56 не стоят резисторы. Вот, если брать фотографию во внимание, вот это я на работе сделал. То есть стоит резистор, получается, в паре с ключом, параллельно ключу, кнопки включения, вот кнопочка включения стоит. Должен стоять еще резистор 82 кОм параллельно со 100 кОмами. Также это какая-то функция RTNC. Если не нужна эта функция, то просто поставить сопротивление 51 кОм, и это параллельно кнопке, и все будет работать. То есть микросхема 57, IP5407 запустится, так как для 6, но 06 такой ненужной обвязки. Ну, не ставится в пауэрбанках для 5406. То есть, вот, прошу брать во внимание то, что отслеживать третью ножку, там где у нас кнопка включения пауэрбанка, и параллельно кнопке ставить 51 кОм. И все заработает. Дерзайте, все получится.